и снега русские белила. Но в руки города попав, я по-другому оценила деревни с горбленной черты и полусонный шепот речки, и изб уют без суеты, где по ночам вздыхали печки и стекла трогали дожди своим особенным бокалом, где ширь Сибири от души меня собою обнимал, глаза закладывая даль и оберег от переплавки, где целый мир меня качал руками старенькой прабабки.